Благословение матери, отца, хотя и не гарантия успеха, но путешествие маячит до конца, при встрече губы наполняет смехом. Но есть благословение вопреки тому, что Иегова изрекает, пересыхают разом родники, хотя жестикулируют епископы руками. Бог проклинает их благословение, Бог раздирает сшитое наружно, и волчьи вой все храмовое пение, в июле леденит крещенской стужей. Желание добра сопутствующих средств для достижения желаемого счастья. Благословение облегчит тяжкий крест, что одному поделится на счастье. Незримые включаются микробы, и делятся, и телится скотинка. Медяшки ржавые вдруг злато высшей пробы, ораторствует слух заика без запинки. И дождь с росой не сходит благодатно, от гусеницы саранчи спасаясь. Тучнее злак, и вовремя зарплата, могущественным львом стал косоглазый заяц. Не дай нам Бог утери испытать, и более всего благословение. Пожар, война и гость незваный тать. По сущим пустякам единства нет, а мнения. Проклятие матери внезапно разрушает уже построенный дворец до основания. Вся сила, красота уходит и ветшают, не впрок гимнастика и лучшее питание. Благословляйте даже и врагов, они особенно нуждаются в заботе. Ни звука вопреки библейских слов, путь совершенства ангела во плоти. 30 августа 2003 года.